Привет, Таджикистан! Я Фарход Калонов, путешественник из Таджикистана, проехал более 70 стран и хочу вам представить мой новый проект. Это первый таджикский дом на колесах. Это был грузовой Mercedes Sprinter, пустышка, в котором не было ничего, и я из него сделал дом. То есть могу рассказать пару слов о нем. Усиленная задняя подвеска, то есть добавлены рессоры. Дальше дизельный мотор, очень экономичный, турбодизель, экономичный и быстрый. Самый лучший мотор Мерседеса, который есть в спринтерах. Поставил маркизу, это называется маркиза, то есть необходимая вещь на кемпинге. Она выдвигается и получается огромная тень. Здесь можно поставить столики, можно поставить палатку, то есть у вас тень всегда с собой. Есть свет впереди, есть свет по бокам, есть свет сзади. Если вы видите лестницу, которая поднимается наверх, есть подход воды, то есть можно мыть посуду и снаружи, можно мыть ноги, и душ выведен наружу. То есть у меня есть два душа, один внутренний, один наружный. Это велосипедный рэк, установка для двух велосипедов. Багажник сделан на полный корпус, то есть сюда вмещается очень много всего. Уже здесь установлен бак. Этот бак, он доходит до конца нержавейка, 300 литров воды, который обеспечит душ, скажем так, на неделю. Солнечные панели, которые соединяются с батареями вниз. Внизу установлен 220 вольт переходник, то есть у меня есть на борту и 12 вольт, и 220 вольт, чтобы работали и холодильники, и все электро, скажем так, вещи, которые нужны в дороге. Первым делом я убрал заводские сиденья Mercedes, которые здесь были, они были очень неудобные, и поставил сиденья от BMW, то есть они удобные, с боковой поддержкой, чтобы ездить спокойно, проезжать по 1000 километров и совершенно не уставать. Вот, что еще есть интересно, естественно, понаставил камер, то есть у меня есть камера заднего вида, у меня есть большой монитор переднего вида, у меня есть очень много таких штучек, как USB заряжалки, то есть сразу на 4. Я могу заряжать сразу очень много гаджетов. То есть, когда ты едешь, у тебя многие гаджеты включены. Это навигатор, это телефон, это могут быть зарядные устройства, экшн-камеры. То есть USB по машине всегда нужны. Поставил хороший звук, хорошую музыку, чтобы ехать и наслаждаться нам радио местной страны или интересной какой-нибудь музыкой релаксационной, под которую можно красиво ехать. Вот, что еще поменял? Поменял механизмы сидения, то есть сиденьки могут поворачиваться вокруг своей оси. Для чего это сделано? Для того, чтобы ты, когда остановился, ты повернул сиденье вокруг себя, они смотрят внутрь, и у тебя оказалась внутри целая комната. Машину я оголил, утеплил, потом обшил вагонкой, чтобы был уют, был запах дерева и был комфорт. Вся машина обшита вот таким вот красивым материалом, что придает уют. Готовить же надо? Надо. Поэтому кухонный блок стоит здесь, возле двери, чтобы выходили запахи, можно было готовить, и свежий воздух продувал помещение. У нас есть вот такая вот штука. Это получается дополнительное место для того, чтобы можно было готовить, ставить тарелки, вилки, что угодно. Непосредственно сам кухонный блок. У нас стоит газовая установка, при которой можно готовить две комфорки, очень мощные, кстати. Стоит кранчик кемперский, подсоединен с насосом. Полноценный душ, который присоединен сверху к баку, вы видели, 300 литров, его хватит на неделю купания. Душ, он же и туалет, то есть, как вы видите, установлен у нас биотуалет, который заполнение его превращает внутренности в гель и меняешь кассету раз в неделю. То есть на неделю он, пожалуйста, работает, можно пользоваться. Едем дальше, идемте. У нас здесь спальный отсек, он полностью в шкафчиках, потому что вещей мало не бывает, особенно когда едешь с семьей. Потом есть диванчики очень удобненькие, в которых можно сидеть, читать книгу, релаксировать, не знаю, работать на ноутбуке. И это же самое все превращается в большую спальню. То есть я вам сейчас покажу, как это работает. Плюс здесь у меня большие емкости для чего-нибудь. Что там есть? В емкости здесь у меня расположен преобразователь на 220 вольт. То есть у меня всегда в кемпере есть 220 вольт на все нужды жизни. Здесь же у меня стоят батареи, гелевые батареи, специально созданные, чтобы держать, скажем так, емко держать энергию от солнечных панелей. То есть я живу автономно, могу жить неделями, месяцами, мне не нужно подключение снаружи. Всегда есть энергия. Вот. В этом отсеке у меня чистая вода, 70 литров воды для кранчика, который вы видели в кухонном отсеке. То есть 30 литров наверху для душа и 70 литров для кухни. Этого тоже хватит примерно дней на 5. И потом очень много пустого места для инструментов, для запчастей, для всего, чего нужно, когда ты едешь очень-очень далеко. Вот так. За 5 минут получается из дивана большая спальня, в
которые, ну, свободно могут разместиться 3 человек, ну, и может и 4. То есть я подразумевал этот кемпер для 4 человек. Я с супругой и 2 детей. Ну, еще 2 собачки. Они будут внизу спать. С собой у меня всегда музыкальные инструменты. То есть, если вы видели мои ролики, я нет-нет перед костром, там под звездами играю. Путешествуйте, друзья. Приезжайте, выезжайте, открывайте новые горизонты. Не сидите дома. Мир такой интересный.